Привет, я Саша Капуста, это канал «Твой шрифтовой фетиш», серия видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы с вами поговорим о том, какие индексы мы можем создать в нашем вариативном шрифте. Часто в шрифтах, помимо обычных цифр, можно встретить их уменьшенные копии. Они используются для того, чтобы создавать такого рода дроби, и в принципе можно использовать их по отдельности. Их можно разделить на два вида. Суперскрипт или Superior — это такие цифры, которые меньше обычных, а примерно где-то размером в 60%. Они находятся выше средней линии высоты прописных, они могут быть еще даже чуть выше, и, как правило, они находятся выше прописных. За счет того, что если мы возьмем 60% от середины, они как раз таки выходят у нас ровно там на эти 10%. Вот, это у нас суперскрипт или superior цифра. В зависимости от того, в какой программе вы их включаете, они могут называться по-разному. Ну, там, например, какой-нибудь Photoshop или что-нибудь другое может иметь разные названия, но при этом, по сути, это одни и те же символы включаются. И subscript или inferior, они все то же самое по пропорциям имеют, только они ниже средней линии располагаются и уходят за высоту базовой линии. Если, скажем так, посмотреть, где они используются, то часто их используют в различных математических формулах, в химических формулах. То есть какой-нибудь H2O, если набрать, то мы используем букву H и O и вот такую вот двоечку, которая чуть-чуть ниже всегда находится базовой линии, если вы обращали внимание. А второй вид — это тоже уменьшенные цифры, это знаменатель и числитель, которые мы как раз таки используем в дробях. Мы их создаем отдельно в виде маленьких таких глифов, потому что их можно набирать по отдельности, не только используя заранее подготовленные символы с дробными знаками. Они, как правило, тоже находятся выше середины. В высоту, в отличие от вот этих цифр, они высоту с прописные символы, и размер этих глифов обычно около 50% от высоты прописного знака цифры. Это опционально, все делают по-разному, но я вот так вывел для себя такую формулу, что subscript и superscript, они размером 60% и находятся выше прописной линии, а дробные значения, чтобы они хорошо совмещались с вот этим фрэкшеном, который используется в дробях, они такой же высоты, как и прописные символы. Плюс к ним можно добавить еще вот такие уменьшенные варианты буквы А, буквы О и торговой марки, которые мы тоже с вами создадим в рамках этого курса. Делается это несложно. Вот. Иногда можно встречать в шрифтах прямо целый алфавит в виде такого размера. В общем, там уже насколько у вас много свободного времени, настолько вы этого всего добавляете. Но вот таких вот стандартных цифр нам, в принципе, будет достаточно, чтобы закрыть большинство задач пользователей вашего шрифта. При создании таких маленьких цифр недостаточно просто взять ее и уменьшить. Например, я возьму какую-нибудь уменьшенную цифру 4, она у меня автоматически добавилась, потому что у меня включена соответствующая настройка. Рядом поставлю четверку, и теперь что нам нужно сделать? Просто с элемент тулом Ctrl-T, и я ее уменьшаю, допустим, до высоты 350. Раз у нас высота 700, значит, меня интересует, нажму Ctrl-R, чтобы появилась линейка, и выведу вот так направляющую на 350. Вот теперь под нее вот это все вот так редактирую зажатым шрифтом, чтобы пропорции не сохранялись. И, в общем, можно нажать теперь вот сюда, чтобы у меня автоматически она сдвинулась. Но, как видите, выглядит это не очень хорошо, потому что на фоне цифр, букв такая уменьшенная цифра выглядит достаточно маленькой, тоненькой. То есть теперь что нужно сделать? Теперь нам нужно разобрать вот этот компонент уменьшенный. Вот он у нас уменьшен на 50%. Нажимаю Decompose, он у меня разбирается, превращается в обычный контур. Теперь мне нужно ее немножко вот так утяжелить, чтобы она больше соответствовала взрослому варианту. Ну, то есть так я грубо сделал. Вот. Ну, как вы понимаете, рисовать такое вручную достаточно долго, проблематично, и поэтому, ну, как бы не самая лучшая идея. Но по большому счету делается это именно так.
Мы добавляем контур, изменяем его, и так в каждой из всех представленных ранее вам цифрах. Но шрифт у нас вариативный, поэтому делать такое в каждом из мастеров, потому что, видите, мы здесь только в одном это отредактировали, а нам нужно это во всех других цифрах еще и во всех мастерах сделать. Мы можем это все автоматизировать. За счет того, что у нас шрифт вариативный, мы можем это все изменить в одном из глифов, потом все это продублировать в другие. И сейчас мы с вами этим займемся. Особенность вариативных шрифтов в том, что они могут интерполироваться не только от крайнего значения символа в двух разных мастерах. Это происходит не, скажем так, не только в рамках всего шрифта, но и внутри конкретного глифа в том числе. Для этого мы можем использовать вариативные компоненты. Такая особенность работает только в том случае, если в вашем шрифте есть хотя бы одна ось с двумя мастерами, поэтому мы сможем с вами промежуточные значения просчитать. Вот, поэтому если шрифт у вас обычный, вам такая, скажем так, возможность будет недоступна, поэтому можете посмотреть этот урок в качестве такого обучающего для понимания, как это вообще работает, на тот случай, когда вы захотите все-таки сделать. Вот. Вариативный шрифт. Итак, для того, чтобы нам сделать верхний и нижний индекс, суперскрипт и сабскрипт, нам нужно их добавить, ячейки. Ячейки мы не сможем просто так где-то вот так взять, нам их нужно добавить из каталога. Поэтому мы заходим в фонд, добавить грифы из каталога. Здесь нам представлен каталог, в котором мы можем найти необходимые нам цифры. В первую очередь мы переходим во вкладку «Другие номера», другие как бы символы. И здесь мы сразу можем с вами добавить, во-первых, дроби, во-вторых, все знаменатели, индексы и так далее. Нас интересуют вот эти первые три, потому что это у нас как раз суперскрипт 1, 2, 3, часто в шрифтах они есть. Потом все то же самое от 0 и до 9 мы с вами выбрали. То же самое по нижнему индексу. Снизу мы можем увидеть их название и номер Unicode Subscript 9. Пока добавляем их, нам этого достаточно. Жму Apply и жму ОК. Они у вас добавятся в конце списка, но так как у меня сортировка подобрана так, чтобы они были подряд, поэтому у меня они выглядят вот так. Это уже, скажем так, моя дополнительная настройка, не столь важно. В общем, вот они у нас добавились. Теперь нам нужно изменить их размер. Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовой фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rayер и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.